говорит, что у него на канале вот как раз будет сериал, но я не понимаю этого сериала, как они могли придумать его, если за такое короткое время, если они хав... где-то прятались, эту фигню делали, я не понимаю, как они это успели, или это все брехня? Но и вот он еще говорил, что у него э, пулевое ранение, что он покажет в следующем видео. Но где он показал это пулевое ранение? Если у него бы было пулевое ранение, он бы сейчас лежал в больнице. Ну как минимум он бы не говорил точно, потому что пулевое ранение чуть не в сердце, а как сказать, в солнышко, я так это называю, паутинку вот эту. Ну, в сердце -то, это, он в сердце стрелял. Там точно видно, что он в сердце стрелял. Но как у него уже э, оказалось э, вот здесь, сейчас покажу я вам. Вот, вот здесь, вот здесь, как оно оказалось. Ребята, поясните мне. Я просто фигайца, это Ферамира. А если он налгал, лгал, я, я, я ему своими руками задушу, я вам говорю. Ну, короче,